Молодые, активные и амбициозные ежегодный форум «Машук» вновь собирает участников. Его цель – помочь молодежи притворить свои творческие задумки в жизнь. Рассказать об изменениях в этом году, а также привлечь новых ребят, попытать удачу на форуме – вот цель сегодняшней встречи, организованной Комитетом по делам молодежи. У нас в этом году есть определенные изменения, связанные с проведением конкурса «Машук». Он будет проходить раньше. То есть сроки сдвинулись, поэтому у нас сейчас остается очень мало времени на то, чтобы начинать уже работать над своими проектами и доводить их до ума. Что дает участие в грантовом конкурсе с ребятами, делится и Мария Маздоева. Ее проекты дважды признавали лучшими, один из которых по открытию пляжной волейбольной площадки в парке Малгобека успешно реализуется по сей день. В Машуке намерена участвовать и в этом году и реализовать еще один проект. Марем хочет открыть школу творчества для детей из малообеспеченных семей из ОВЗ. Идея пришла с того, что один раз я наткнулась на ребенка, который рисовал в блокноте, и на мой вопрос, почему он не социализируется в дальнейшем в этом профиле, он ответил, что очень мало мест, или же профильные занятия узкие, они заполнены, и в их колею ему тяжело войти. И для таких детей, у которых условия жизни не такие уж и простые, эта школа будет хорошим путем для социализации. Подать заявку впервые и выиграть грант очень надеются и сегодняшние слушатели. Кто-то уже определился с идеей проекта, а другие еще думают, какую из нескольких выбрать. У меня планируется такая идея сделать свою фотостудию, так как я являюсь фотографом, свадебный фотограф, и также снимаю разные съемки. И так как у нас во всей Ингушетии есть только 2 фотостудии, у меня в плане сделать еще одну фотостудию. Это планируется же сделать в Назране. Мне очень сильно рекомендовали, как не принять непосредственно в нем участие. Даже были идеи небольшие, зачатки идей, но так и не довелось. Ну а в этом году все-таки хочешь попробовать? Да, постараюсь, да, вообще андали. Даже был план реализации форума, но, как выяснилось, он не актуален на сегодняшний день. Поэтому прорабатываю другие, но обязательно планирую. Туризм, добровольчество, ЗОЖ, экология, студенческие инициативы – 9 направлений, по которым ребята могут подготовить свои проекты. Но прежде КДМ подробно объясняет о внесенных коррективах в организацию форума 2021. Так, очный конкурс для участников проведут в каждом регионе СКФО с конца мая по июнь. В этом году будут проходить уже почти точно региональные этапы, то есть эксперты будут выезжать на место, они будут приезжать в регионы, и защита таким образом будет проходить офлайн, но уже не выезжая из Ингушетии, люди смогут свои проекты защищать. В этом году форум стартует намного раньше, поэтому начать тренинги с участниками комитет планирует уже на следующей неделе. Ребятам покажут, как правильно расписать проект и показать его экспертам. У нас был формат, когда мы обучали абсолютных новичков, то есть люди просто приходили, грубо говоря, с идеями, и мы, разбив их на группы, обучали их писать проекты. То есть эта неделя уходила на то, чтобы человеку с абсолютного нуля дойти уже до собственного проекта. В этом году, учитывая то, что у нас сроки более сжатые, мы уже больше делаем акцент на тех людей, у которых хотя бы уже есть какая-то идея, и они начали ее как-то расписывать. Грамотно расписать свою идею и проект – вот секрет успеха для выигрыша, делится Мария Маздоева. Четкий план должен быть. Если бывают какие-то вариации, то это уже под сомнение пускают судьи. Даже мы бы усомнились, он ли это написал, или же реализует ли он его. Регистрация участников стартует с начала мая. Кроме того, теперь появилась возможность принять участие в грантовом конкурсе молодым людям с 14-30 лет включительно. А грантовый фонд в этом году составит больше 81 миллиона рублей. Дана Плиева, Магомед Шаухалов, Новости 24.